Может быть, я тебя уже где-то встречала. Может быть, суждено еще встретить. Почему-то я старость с тобой представляла. Как росли на глазах наши дети. Как ворчал постоянно на громких соседей, забывая, что молод был сам. Как мы ждали, когда наша внучка приедет, и шагали вдвоем на вокзал. Как сажала ромашки в своем огороде. Как случайно по ним ты прошел. А пока мы с тобой под одним небом ходим, это вроде уже хорошо. Даже если ты перечеркнуть нас захочешь, даже если погонишь всех прочь, в миг, когда нелегко, будь то днем или ночью, я готова прийти и помочь. Даже если ты будешь в пустыне Сахары и поймешь, что тебе нелегко, несмотря на размеры земного шара, знай, что рядом я. Вот и все.